сегодня работает. Володя, я всегда забываю, как ты себя называешь? Музей музыки или как? Сторож. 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 Помещение для... Дорогие друзья, Владимир Овчинников. Легенда, легенда вокально-инструментальных ансамблей. Солист. Один, единственный, верный и непобедимый, несгибаемый. Не преувеличивайте. Что есть, как есть, я всегда говорю правду. Володенька. Итак, для вас поет Владимир Овчинников. Верные друзья. Песня, которая, ну, более-менее у кого-то может быть на слуху. Кто-то их вообще, может быть, не знает. Кто-то, может, уже немного забыл. Если кто-то вспомнит, большая просьба подпеть, помочь. Нас мало, но мы вместе могучая кучка. Хорошо? Какую песню спеть тебе, родная? Ночь в июле только 6 часов. Тебя, когда ты дремлешь, засыпая, я славно колыбель качать готов. Я славно колыбель качать готов. Спокойной ночи, говорю я снова, и верую, что не настанет дня, когда тебе два этих тихих слова промолвит кто-нибудь позднее. Спасибо. Вот такая песенка.